российской федерации Адрианченко олег викторович У -у -у -у! <связывающий> добрый день уважаемые друзья коллеги уважаемый народ хочу поздравить вас от чистоты сердца сосыпаешь <музыка> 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 губернатор ростовской области Рудзей татьяна александровна очень вас всех видеть. Очень рада, что вы нашли время со мной встретиться. правда, очень. Блин, у всех такие лица, у всех довольные. преддверии нового года, снег за окном. Поздравляю вас с началом настоящей снежной зимы. Ну что, хотелось бы вас поздравить с наступающим новым годом. Вы знаете, пожелать счастья, успеха, любви, да. Но самое главное, я хотела бы вам пожелать. So, my sister, it's a sweet city. It's a sweet city. She worked the girl, she worked the bull She break it down, she take it low. She flat as hell, she's by the dope. She do nothing right on the floor. The money, money, she make it. Get the way she's shaking, make you wanna touch her, make you wanna taste her. Have you lost it for her? Go crazy face. It. She's so much more than you used to. She knows how to move to seduce you. She did the right thing, touch the right spot. Dance when you left you ready to buy. She's always ready when Субтитры сделал DimaTorzok

А вам в жизни хватает времени, чтобы все успеть? Mm? Yes. Yes. Так знаете, что это можно изменить. А как? А как вы меня спросите? Yes. Чтобы, это, чтобы это сделать, нам нужно на, оптимизировать собственное время. Ибо, как говорил один известный классик, что любое дело обладает, имеет свое время на свое выполнение, и только ерундой можно заниматься бесконечно. Но при этом, друзья мои, помните те, что спешить не надо, так как говорит народная мудрость, поспешишь, людей насмешишь. Нет, первые слова, которые я тебе хочу сказать, это по твоей реакции. Я увидела, что ты ни одному человеку не поверил, но никто тебя не убедил. И поэтому, Катя, я хочу тебе сказать, что вот я. Какая красивая! Ты меня хочешь съесть? Ну ты что? Я да добрая. что ты подвизываешься ко мне? Представляешь, я ходила в магазин, там было столько сыра! Вот ты какой сыр хочешь? Да, самый российский. С плесенью? Дорогой сыр. Говорят, его едят дорогие люди. Дорогой. Дорогой ну ты знаешь, а когда у тебя день рождения? В августе. В августе. да, августа далеко. Но я думаю, я сумею накопить деньжат и купить себе сыр. У него не получится. Никак не получится. Да? Да? Да. А -а -а -а. Участвовать только в этом. У него не ждать. У него не ждать. У тебя уже дело. Да? в этом. Уже узнали, что управляет беседой тот? Да, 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 спасибо. А теперь еще мы узнаем, какие бывают вопросы. Вопросы бывают открытые и закрытые. Закрытый вопрос. Алина, растут 21 декабря? Конечно. Да? Да. Ну, то есть, это вопрос, закрытый вопрос предполагает два ответа. Либо да, либо нет. Так, вы готовы? Да. Не забывайте, пожалуйста, а, 5, 5 секунд, а 5, нет, 5 секунд поддержаться. подержаться. Браво. Приготовились, приготовились. Браво. Браво. Начали. <решу> <решу> Стоим. <решу> Поехали. Saib. <laughs> <Yes>. <laughs> Поехали!